Меня зовут Николай Карпинский, я кистевой хирург. Я работаю, это у нас третья травма, клиника высоких медицинских технологий имени Пирогова, она же университетская, мы часть СПбГУ. Здесь была ситуация в том, что после перелома головки лучевой кости, она вот находится вот здесь, лучевая, она длинная, чаще ломается здесь, но здесь был перелом вот на этом уровне. Выросли, это называется гетеротопные осификаты, то есть кость выросла не в том месте, где она должна быть. Сложная клиническая задача в том, что, во-первых, это уже не первая операция. Девушке 15 лет, она очень давно болеет, она уже никому не верит, она уже в депрессии. Ответственность чертовски большая. Поначалу мысль была в том, что вот эти вот лишние наросты костные не дают двигаться руке. Но мы присмотрелись по снимкам, и появилась мысль, что на самом деле она еще и срослась неровно. И для того, чтобы понять, насколько она действительно неровно срослась, мы применили именно вот 3D-моделирование. В данном случае каждый градус там имеет значение, потому что это не только вот там сгибание-разгибание, а вот для восстановления ротации предплечья, именно вот правильное восстановление изгиба луча и суставных поверхностей, чтобы они соответствовали дистально и проксимально, то есть они далеко друг от друга. То есть те, которые близко, ты их можешь попасть в поле зрения и там их сопоставить. Когда они далеко, это просто не укладывается в одну картинку, и поэтому на глаз это трудно выставляется. Для того, чтобы из больной лучевой кости сделать здоровую, нужно произвести в ней вот такие изменения. То есть нужно вот именно на такой угол, именно в этом месте ее распилить. Чтобы вот этот вот распиленный уголок был ровно таким распиленным уголком, который позволяет нам больную кость сделать по форме такую же, как здоровую. Мы сделали здоровую руку, мы сделали больную руку, зеркально отобразили здоровую руку, наложили ее на больную. И поняли, в чем они отличаются. Плюс для предоперационного планирования мы сделали модель здоровой лучевой кости, мы сделали модель больного локтя со всеми этими выростами, да, так чтобы понять, с какой стороны туда лучше подобраться. Для данного случая принципиальным моментом было то, что у нас головка лучевой кости здоровая, отличалась от больной. И она отличалась не только вот этими разрастаниями, но и наклоном. И здесь как раз мы применили не только визуальное планирование и вот там потрогать эти кости, но и напечатали шаблон, который поможет это сделать. У нас был вот такой направитель, который был напечатан с учетом анатомических ориентиров. Мы ориентировались на бугорок, к которому крепится сухожилие бицепса. Вот он сюда вот так вот прям вкладывался. Были специальные дырки в нем, да, для того, чтобы его прикрепить спицами. А перед этим у нас был сначала на вот эту больную кость, опять же, с ориентиром на бугристость бицепса, и здесь борозду, шаблон, по которому нужно было распилить под нужным углом. Одна часть печаталась по кости на КТ, другая печаталась по инструменту, который вкладывается. Значит, он вкладывается, ты пилишь ровно так, как намечено. Потом в это место вкладывается, фиксируется спицами, и уже эта штука никуда не денется. И у тебя вот это вот фиксированное положение, осталось только пластину прикрутить. Мы получили именно нужный открытый угол этой остеотомии, которая и давала нужную коррекцию для восстановления объема движений. Этот дефект замещается костным материалом, который мы накусали с экзостозов, там этого всего в достатке. Все это проверили на стабильность, все это двигалось. Это дает уверенность в том, что все, вот теперь мы внутреннюю главную эту анатомию выстроили, и потом дальше уже можно с этим работать, дальше уже пошел этот процесс реабилитации. Девушка издалека, она не в Питере живет, занималась там с моим товарищем, на сроки в полгода у нее
сохранялся еще прогресс, но уже было значимо лучше, чем до операции, настроение улучшилось. В целом, вот мы получили тот результат, который мы хотели. Когда ты видишь целиком костную часть, ты лучше планируешь свою хирургию, потому что глаз хирурга добавляет сюда все эти мягкие ткани, и потом это укладывается в стройную картинку, когда ты непосредственно в операционном зале, потому что одно дело иметь картинку по компьютерной томографии, которую ты посмотрел, там ее покрутил, а другое дело, ты ее вот, руками потрогал и прям понимаешь, с какой стороны кого тебе нужно отрубить. Вполне возможно, что те, кто оперировали эту девушку до нас, во-первых, выбрали более щадящий и менее радикальный доступ, для того, чтобы не убрали бы все экзостозы. И у меня тоже была первая мысль, что я просто изменю доступ и побольше уберу вот эти все наросты. У меня вообще первоначальной мысли о том, что она неровно срослась, не было. И полноценное вот это 3D-планирование позволило мне для начала выявить саму деформацию, которую нужно исправлять. Полноценно поставить диагноз, что это еще и не просто гетеротопная осификация нароста кости, где ее не должно быть, но это еще и неправильно сросшийся перелом. Для решения действительно непростых задач это помогает. То есть вот для меня в первую очередь это решение проблем неправильно сросшихся переломов предплечья, потому что его выставить на глаз невозможно. Да и вообще покрутить кости пациента и посмотреть на них перед тем, как ты пойдешь в операционную. Это действительно помогает спланировать и, возможно, будет и сокращать операционное время, и улучшать качество на выходе твоих снимков и восстановленной анатомии.